Так, собрали конструкцию вот такую. Сейчас будем ее фиксировать, чтобы не распалась. Так, вот у нас проведена остеотомия, лапа теперь сгибается ровно. До этого она у него была вывернута под 90 градусов вот так. Вот сейчас видим, все хорошо. Будет привыкать птичка ходить по-новому, ровно и правильно. Коленный сустав работает.